Агур и сейчас мы вам про эту расскажем вам про игру ⁇ Штурм ⁇ ЮНИСЕФ. Саня, расскажи, что ты выезжаешь? Штурм ЮНИСЕФ ⁇ это проверка новичка на прочность то есть ЮНИСЕФ ⁇ команда новенькая, Штурм ⁇ команда уже аудиосигнальная, довольно-таки команда, которая претендует на призовые места в этой лиге. Поэтому Штурм доказывает то, что они достойны быть лучшими в этой лиге, а ЮНИСЕФ либо закрепиться здесь, либо, возможно, тоже проявить какие-то амбиции. Но все-таки думаю, что штурм возьмет свои очки довольно-таки легко. Ну и заканчиваем наш тур, второй тур, что правда уже не в субботу, а в неделю. Две команды, которые зайдутся на поле о 50. команда Сокол и Воскресенко, встретятся и попробуют выяснить между собой, кто же из них и кто же из них сильнейший. Да, вот по поводу отношений Сокола и Воскресенки, две команды шестой лиги, играли они в шестой лиге, и Воскресенка, тогда она называлась Ферентина, дважды проиграла, сначала у себя дома они проиграли 0-4, это было в первом круге, и, а потом после 10, еще 10 туров минуло, и 7-2 проиграли они в гостях у Сокола. То есть Сокол ну, довольно-таки легко Разебрался. разобрался с Феорентиной. Ну, ну вот а вот вас... команда, да? Оновлена нами... команда. Про которая... нами назвак точно унолог. <свят> <свят> как, вот, как я написал в анонсе то есть по поводу того, что они могут преподнести бразильский подарок. <свят> как я уже говорил про бразильскую тактику, то есть возможно будет какой-то бразильский подарок, тем более, что ребята участвовали в зимних кубках. А зимние кубки, они закаляют Они нельзя сказать, что просто ребята сходили для галочки. Нет, ребята сыграли все я думаю, будет интересно, но они могут дать бой, но хватит ли их на весь матч? То есть вот в чем вопрос. Ну и также интересно, как, как, а в какой сейчас форме Сокол. То есть вдруг они еще не готовы к началу сезона, поэтому возможно, Воскресенко даже не и противопо противопоставить хотя бы одну очко, а может даже и три на выезде. Вдруг? все может быть, все может быть бусы. если я делал ставку, я поставил на Сокол на Сокол, да? да, то есть, если вот, к примеру, вернуться назад вспомнить такую пару, как вот, тайм стандарт, я вот не знаю, честно, когда туда поставил, если бы я было право ставить, не ставить я бы не ставил, потому что я бы побоялся за свои деньги а здесь Сокол-Воскресенко все-таки тут где-то 70 на 30 то, что Сокол победил, хотя я Возможно поставити маленькую mm -hmm. ставочку на воскресеньку і підняти типу, хутбуш. Ось такі ось сьогодні хлопці у нас були анонси. Наскільки вони виправдаються? Ми з вами можемо вже побачити у суботу. І я знов ж таки продовжую нагадувати квиточки, подачка, у мене. Друга, третя ліга квиточки теж у мене. Третій та четвертий поверх будинку навпроти вже забиті для сидінь. Так, що балкони е, ж, е, місцеві жителі залюбки нададуть вам, звичайно, за мої гроші. Трррр, точніше, за ваші гроші е, з моїм приходом. Ну, е, нам хотілося б ще трішки поговорити про е, нашу реформу у суддівстві 4 та п'ятої ліги. Е, дорогі друзі, я запрошую кожного з вас, е, хто е, вміє тримати свисток в руках і тикати його в собі в рот, дути в нього і знає правила футболу. Звертайтесь до мене в соціальній мережі, або ж на мій мобільний телефон, як хтось прямо зараз це робить. Просто бачу, як наярює, наярює. і Ну, я спілкуюсь з вами, немає часу спілкуватися з іншими. Звертайтесь, ми залюбки надамо вам таку можливість. Ви спробуєте себе у якості арбітра. Можливо, ви з часом станете кваліфікованим арбітером. Судити Лігу чемпіонів, і я буду ходити до вас на прес-конференції, як нещодавно ходив до пєру Джеколіна. Ви будете сидіти поголені, а можливо, патлаті я, і ми будемо любуватися тим, що ви будете розповідати про реформи у суддівській системі України. Ну, дуже багато наговорив. Саня, я хотів би ще попросити тебе, щоб ти трішки розповів ну, точно не розповів, а закликав наших футболістів і суддів, які будуть починати наші матчі, в на зв'язку з. и трагедию, которая осталась. Да, вот, то есть организаторы и судьи, собственно, посоветовались, потому что, чтобы не остаться, так сказать, в стороне, э, та трагедия, которая произошла сейчас в Японии, они скорбит весь мир, и буквально тысячи людей погибли, и поэтому мы призываем всех начать матч, и всех лиг с минутой молчания, и почти, по памяти их погиб, тем более, все мы люди, везде такое может произойти. Почему надо, так сказать, открещиваться от этого? Просто, я думаю, стоит поддержать людей, которые сейчас буквально живут на развалинах и ждут новых толчков. Да, ну, а я, за своей стороны, побажаю каждому из нас, чтобы трагедия уминала нашу Украину. Нехай она процветает, нехай враги заздрят нам. Мы же э, стоим все кращими и кращими. Я верю в то, что у каждого из нас есть будущее. Але вони тільки тоді, коли ми з вами віримо в живого Бога, який оберігає нас. Особисто я впевнений в своєму майбутньому. Наскільки впевнені йому ви, я не знаю. Задайте питання це самі собі. Сань, дякую тобі, що прийшов. Ми ще обов'язково з тобою зустрінемося, поанонсуємо і поаналізуємо.